Друзья мои, всем привет! Вы находитесь на канале Режим Медведя. А режим Медведя, в общем-то, идет в очередной свой походик. И приглашаю вас провести некоторое время вместе со мной. Сегодня у нас с вами 22 вроде бы, или 21, короче, суббота, 22 ноября. На улице плюс 20, плюс 21 градусов тепла, естественно, как можно по мне заметить. Изумительная погода, светит солнышко. Ну и в такую погоду не съездить в поход, это просто, я считаю, кощунство. Именно поэтому сегодня будет такой лайтовенький походик, больше связан с посиделками, с костерком, с купанием. Вот, с приготовлением чабанского чая. Вот. Ну, сейчас вам буду все рассказывать, показывать. Завариваем чаек, кофеек и погнали смотреть. Итак, как я уже сказал ранее, сегодня у нас 22 ноября. Вы представляете себе вот такой вот ноябрь? Обалдеть просто. Я не часто представляю себе такой ноябрь, и даже как будто бы таких теплых деньков раньше в ноябре не было. Не знаю, может быть, ошибаюсь, но прям эта зима пока что, ну, какая-то супер теплая. Супер теплая, это не может меня не радовать. Единственное, что дальше там вроде бы как начинается легкое похолодание. Вот, возможно, там дождики будут и так далее. Но пока что нам вот фартит. Гляньте, какая там офигительная купель есть. Можно, кстати, к ней сходить, прогуляться и подзаснять ее вам. В общем-то, где я нахожусь сегодня, я спойлерить не буду. Раскрывать тайну этого места я не буду. Ну, уж больно оно хорошее, не хочется, чтобы здесь потом были толпы туристов. Вот. Вы только гляньте. Вот это водопадик. Такая прикольная купель. Класс вообще. Вообще класс. Даже уже можно прямо здесь где-нибудь делать себе костерок и сидеть, наслаждаться. Но у меня в планах пройти несколько дальше. Вот. Чуть-чуть еще прогуляться. Я хочу дойти до определенного водопада. Возможно, если я до туда дойду, то там искупаюсь. Вот. И уже на обратном пути буду искать место для костерка. Вот. Пойду я, кстати, не по реке. По реке идти достаточно неудобно. Там есть тропиночка. Вот так здесь красиво. Такое ущелье. Достаточно интересное. Прикольное. Тропа такая. Ну, вроде бы и нахоженная. С одной стороны, вроде бы и с другой стороны сейчас припорошена листвой. И поэтому практически незаметно.
Вот, если что, я сейчас иду не по тропе. Класс. Очень хорошо, что есть вода в речушке в этой. Вот, однажды я сюда приезжал летом. В общем-то, и воды здесь, к сожалению, не было. Обидно. Летом вообще, конечно, с этим беда-беда. Огромная проблема в том, что речки пересыхают, мелеют. Ну ладно, мелеют, но пересыхают полностью. Это, конечно, прям вообще беда. Потому что такие красивые места летом. Вот представьте себе, да, здесь все зелено так. И была бы такая речушка, хотя бы вот как сейчас. Вообще красота. Вот. Сейчас, в общем-то, двигаюсь до водопада. Давайте так. Некую подсказку все-таки я вам дам. Для того, чтобы вы смогли понять, где я нахожусь. В каком месте я нахожусь. Я скажу так, что это единственное место, где я когда-либо падал в водопад. Вот именно здесь я упал, рухнул в водопад. Вот. На канале есть видео. Ищем. Ну и будете знать, по каким местам я сегодня бродил. Вот. Это для особо внимательных, так скажем. Всегда же интересно такая некая доля игры, чтобы была дополнительно в походе. Вот. Идти тут, кстати, недалеко. Это, наверное, один из ближайших водопадов вообще, до которых можно добраться. Чуть выше по реке есть еще несколько там водопадов, достаточно прикольных, крутых, таких похожих на настоящие природные джакузи. Я не знаю, пойти туда или нет. Там как бы такое ущелье, в котором ни костерок не развести и так далее. Поэтому не знаю. Желания туда идти нет. Сейчас дойду, наверное, до водопада. Осталось, может, метров 300, может 200. Вот. Вот туда мне идти. Дальше уже по руслу надо идти. Смотрите, какую джакузи нашел. Природную. Ну кайф вообще. Вот именно в нее, кстати, я и упал. Понимаете, как классно. Я вот оттуда спускался. Вот так вот спускался по крутому склону на палках. И решил, вот дошел до деревьев, решил взяться за дерево. И вот это вот дерево обломленное. Вот оно как было обломлено, так оно и остается лежать. Вот я за него взялся и, в общем-то, оттуда вот так тык-тык-тык-тык-тык-тык скатился прямо вот сюда. Вот, короче, есть видос, ищите на канале. Прикольное место. Это, ну, на момент съемки это единственный пока что раз, когда я падал в реку. Я думаю, что за всю мою жизнь это, конечно, не последний раз. Вот. Но интересненько тогда, интересненько. Так, ну что, я, в общем-то, добрался до водопада, к которому шел. Я на него смотрю. Не могу налюбоваться, насколько прекрасный водопад. Самое главное, что полный, набранный и, ну, просто гляньте. Вот это да, вот это купель, ребятушки. Ну, просто кайф. Какая глубина здесь хорошая прям. Там дальше еще глубже. Заходить дальше не буду. Ну что, друзья мои, режим медведя. Погнали купаться. О, вот это да. Вот это хорошо.
Водопад как будто бы, ну точнее, купель у водопада как будто бы прям углубилась. Вот, раньше была не настолько глубокой. То есть такая ступенька была более пологая, что ли. Вот. Видимо, здесь был прям хороший напорчик такой воды, что углубил. Вот. Прикольное место. Классно. Вода такая, прям, я скажу, очень даже бодрящая. Вот. Костерка здесь в этом месте у меня нет. Хотя вот там вот есть местечко. Видно, что кто-то здесь разводил костерочек. Но я, в общем-то, здесь сидеть не хочу. Потому что здесь вот такие вот нависающие скалы есть. Вот, и как бы место как будто бы не совсем для меня уютно. Я как бы привык выбирать место душой. То есть вот идешь вдоль реки, смотришь там, пусть какая-нибудь маленькая купелька, такая, что вот надо прям полностью в нее лечь, но при этом зато будет классная полянка, можно костерок разжечь и сидеть, в общем-то, наслаждаться. Вот, поэтому сейчас я немножечко постою, позамерзаю, обсохну, ну, насколько это возможно. Вот, и оденусь и пойду в обратную сторону искать вот это то самое уютное место для сегодняшних посиделок. Вот. С собой взял топор, пилу, в общем-то, разведу костерок. С собой есть газ. Вот, воду буду брать прям из речушки, приготовлю себе чаек. В общем, хорошие выходные получаются. Так, ну что, в общем-то, покидаем все прекраснейшее местечко. Вот, возвращаюсь обратно по руслу реки. Это мне идти вот туда. Вот, сейчас буду, в общем-то, идти и выбирать полянку, на которой сегодня буду сидеть, жечь костерок, пить чаек, кушать. Получается, вот там через пару поворотиков буквально находится тот водопад. Я скажу вам, кстати, вот оттуда я вышел сюда. Здесь прям намного теплее. Вот здесь как будто бы градусов, там, не знаю, может 18 там. Там как будто градусов, не знаю, ну, поменьше. Даже просто стоишь и, ну, зябко. Плюс какой-то ветерок там имеется. Здесь, кстати, и ветерка нет. В общем, обстановка поприятнее чутка. Вот. Ну, сейчас иду в обратную сторону. Буду искать место для дневной стояночки. Самая большая радость, что за дровами особо тут далеко идти-то никуда не надо. Вот куча дров вокруг меня. Куча дров. Это прям прекрасно.
Вот так вот, в общем-то, я отгородил, точнее, костерочек. Вот. Для того, чтобы он не убегал куда не надо, потому что листвы сухой, как вы видите, много. Как бы она не прям такая, чтобы сухая, чтобы вспыхивать, но все равно он потихонечку пытается убежать. В общем-то, вот так вот из камешков раз огородил его, и все, в принципе, и нормально. Местечко такое достаточно уютное, небольшое, маленькое. То есть, ну, вот костерок, вот я сижу, вот здесь я буду купаться. Ну, то есть, тут все на одном пятачочке таком находится. Вот. Ну, и здесь же, опять же, дрова. Пожалуйста, бери, собирай. Вот упавшее деревце, да, готовые дрова. Вот. Красота. Сейчас уже покушал, в общем-то, попил чай. В общем, сейчас немножечко еще займусь дровами. Поднакидаю поболее, чтобы костерок такой пободрее был. Ну и, в принципе, можно будет начинать, продолжать, точнее, купаться. Да, как-то так. Вот такой вот костерочек. Красота. Тепло прям такое дает. Вообще хорошо. Сейчас можно будет искупнуться, посидеть, погреться. Одна из приятных вещей, которую раньше я не делал, в общем-то, в лесу, является прочтение какой-нибудь литературы. И в данном случае литература называется «Большая книга шамана». Вот, если я не ошибаюсь, правильно, книга называется «Хохот шамана». Вот, достаточно интересная книга, особенно для тех, кто любит много времени проводить в лесу. Вот, книга, в общем-то, про разговоры, про общение человека, психолога с шаманом, вот, на Чукотке. Короче, кому интересно, почитайте, спойлерить не буду, книга интересная, хоть и не на 100, не на 200 страниц, а там целых 500 чем-то страниц. Но, честно сказать, от этого и лучше, потому что там, если бы она была всего 200 страниц, я бы уже ее, получается, прочитал. Вот. А так я прочитал 210 страниц и радуюсь, что впереди у меня 300 с чем-то страниц. Это 300 с чем-то новых знаний будет. Вот. Все, сижу, наслаждаюсь прочтением книги, пока светло. Вот. Купаться что-то не иду пока, не знаю почему. Вот хочу почитать, сел, читаю. Сейчас, как надоест, пойду искупаюсь, потом опять сяду читать. Ну, как-то так. Как же, друзья мои, тяжело купаться на вот таких местах, потому что когда, в общем-то, заходишь, купель глубокая, но это достаточно легко, а вот когда купель такая неглубокая, это прям, ну, тяжеловато, короче. Надо себя заставить опуститься. Это очень тяжело, да. Вот здесь как будто бы полегче. Здесь не такая глубина большая, но обычно, когда глубина до коленки, этого вполне хватает для того, чтобы сесть, лечь и, в принципе, окунуться. Вот. Ну так вот. Ладно, все, погнали. Ух ты ж, ё-моё!
Ой, в костер. Чуть костер не залил. Как будто бы она здесь холоднее еще, ё-моё. Фух, друзья мои, на самом деле, скажу так, куча вариаций, как можно купаться. И я бы вот лично от себя вам посоветовал пробовать различные варианты. То есть не останавливаться только на вариантах, ну, допустим, первых, как я сегодня в начале купался. То есть когда классная купель, глубокая, ты зашел в полный рост, стоишь там раз, как бы. Не останавливайтесь только на этих купелях. Я сейчас не знаю, стоит ли вам вообще рассказывать, почему. Ну, наверное, стоит, раз уж сказал А, говори Б, как говорится, да? Расскажу. Вот я сейчас ложился, полностью лег на дно. Вода меня полностью покрывала. У меня, в общем-то, только тапочки взлетали. И голова была над водой. И я тут же вспомнил, в чем кайф именно вот таких вот неглубоких мест для купания. Кайф в том, что ты можешь спокойно лечь на спину, закрыть глаза и медитировать в ледяной воде. Это прям вот сногсшибательное чувство, когда тебе сначала холодно, а потом резко просто вот не холодно и все. Вот как раз таки вот такие вот места это и позволяют сделать. То есть не обязательно, чтобы была большая огромная купель, там водопад и так далее. Наоборот, вот там, вот, где большая купель, там так не получится сделать как раз таки. То есть ты будешь стоять на ногах, и как бы мозг будет на это отключаться постоянно. Ну, точнее, не отключаться, а отвлекаться вот на эти моменты. А вот здесь вот ты лег, просто бах, все, ушел в себя. Так что пользуйтесь. А я буду греться, холодно. Крайне удобным образом расположился вот этот камешек. Я как бы так его не продумывал на самом деле, но просто вот так получилось. Судьба, можно это сказать, да? Вот сейчас капельку уберу. Удобно максимально. Я сейчас такой смотрю, думаю, ё-моё, а он такой чистый прям. Почему бы, думаю, не снять тапочки и не погреть ноги? И, в общем-то, сижу, вот так вот, чаечек пью, грею ноги от костерка. Вот там с той стороны, в общем-то, у меня все было на той стороне. Вот здесь вот, где висит полотенце, все оттуда убрал, потому что дым летит ровно в ту сторону. Вот, полотенце пока не убрал, но сейчас скоро уберу, наверное. Вот, пока самое главное чаек попить. Сегодня, кстати, с чаем проблем быть у меня не должно. Почему? Потому что помимо того, что у меня в термосе чай есть, у меня с собой есть 4 пакетика чая. У меня целый горный ручей под боком. Вот, костер, котелок. Ну, короче, есть все для того, чтобы себе сделать вечерний чай там или кофе, смотря что я захочу. Наверное, захочу все-таки чай. Кофе как бы так, раз в день достаточно. Вот. Красота, сейчас обсохну и буду продолжать читать книженцию про шамана. Вообще, прям я зачитываюсь просто. Вы не представляете, насколько. Вот так вот уже стемнело. Сижу, там где-то вдали завывает шакальчик. Прикольно. Сейчас, наверное, еще разочек искупаюсь, посижу, отогреюсь, попью чай, ну и тогда можно будет, в принципе, собираться. Фух, прохладненько, прохладненько. Костерок подкинул. Что, ночные купания, друзья мои. Ночные купания, погнали. О, как тяжело себя заставить. Если бы вы знали.
Так, ну что, можно теперь согреться у костерка хоть. Холодно. Прикольные вообще ощущения, друзья мои. В общем-то, когда вот так вот в ночном лесу полностью выключаешь свет фонарика, и у тебя остается лишь только костерок. То есть ты видишь только костерок и больше ничего в округе. Вот. Особенно если вот он такой, как сейчас, не сильно прям ярко горит. Смотришь вправо, темнота, смотришь влево, темнота. Какие-то постоянные звуки в лесу происходят, шуршание. Причем, когда где-то далеко, в принципе, по барабану, но вот когда это где-то происходит рядом с тобой, хо-хо-хо, прям так интересненько становится. Что ж там за спиной-то происходит в данный момент? Вот. Ну, сколько раз я не оборачивался на такие звуки, ничего там сзади как почему-то нет. То есть там какое-то шелестение происходит, как будто бы кто-то идет. Вот. Но включаешь свет, там никого, ничего, даже никакой животинки нет. Вот. Ну что, друзья мои, костерок затушил. Это парит. Вылил несколько, как сказать, котелочков воды. Вот, затушил все. Время даже не знаю сколько, еще не смотрел на часы. В общем-то, вот здесь вот я купался. В ту сторону у нас находится водопад. Вот, что-то вечерком прям стало, я скажу, прям так холодновато. Я приоделся, флисочку одел, шапку даже одел. Вот. Ну, в общем-то, сейчас пойду в обратный путь. Так, ну что, друзья мои, в общем-то, прибыл до места парковочки. Сходил сегодня в такой непродолжительный походик. В общем-то, самая главная цель сегодня была просто посидеть у костерка, искупаться, покушать, попить чай. В общем-то, ну, просто побыть на природе. Вот, чего и вам желаю делать почаще. Что хочу сказать в конце. Ну, как обычно, ставим лайки, пишем комментарии, подписываемся на канал, на Телеграм, на ВКонтакте. Там разные интересные новости периодически бывают. Рад был, что провели со мной некоторое время. Ходите чаще в походы. С вами был канал Режим Медведя. Всем пока.